И всем привет, с вами Максим Давыдов, и это у нас обзор модов на Майнкрафт через MCP Master. Я знаю, что долгое время я не снимал видео, и объясню вам это попозже. Ну что же, наверное, вы все хотите узнать, как же я стал Эндерменом. Просто через MCP Master заходите на версию 0.15.4, и вам дается эта звезда Морг. Сейчас я вам это продемонстрирую. Мы можем превратиться в кого угодно в основном. Давайте превратимся в Гаста. Ой. Ну, я так. И теперь наша способность вот так вот тупо летать и стрелять в фаерболами. О боже, он звуки издает. Ну, давайте попробуем убить Гаста. Нужно нажимать на клавишу моб. Это способность. Также мы можем превратиться в кого угодно. Мы можем превратиться в крипера. Нужно подтапать на него несколько раз, и я могу стать крипером. Бдыщ. Я умираю, но я же крипер. От меня остается большой взрыв. Давайте еще раз посмотрим. Бдыщ. О, на этот раз я не умер. Ну, бывает по-разному. Всякие там штуки происходят. Как вы видите, я снимаю достаточно короткие видео. Это так уж. Мы можем превратиться даже в лошадь и мчаться там со скоростью, не знаю. С большой скоростью можем мчаться. Нужно посмотреть. Ой, залагало. Да. Вы только что видели, как лагает этот мод. Но ничего нельзя поделать, он работает только 2 минуты. Ну что ж, надеюсь, что вам понравилось это видео. Всем удачи, всем пока.